Пойдем со мной проходить весенний лабиринт в лесу. В давние времена люди узнавали о приходе весны по звуку. Они выходили на улицу, кричали «Эгегей!» И потому, как льется звук по воздуху, они понимали, что весна пришла. И началось это с одной старинной легенды о зиме, которая, как это обычно и водится, не хотела уходить. Уже вышло солнце, уже стало оно пригревать и припекать, и уже даже снег начал таять. И тогда зима собрала все свои последние силы, выскребла весь холод из каких-то темных углов, подземелий и колодцев и сковала солнечные лучи льдом. И весна не могла прийти. Люди ждали ее, она не приходила, и тогда один из людей, самый смелый, вылез на крышу своего дома и стал кричать. Он кричал во все стороны «Эгегей!» И к нему стали присоединяться и другие люди. Звук их голоса был таким громким, было такое ликование от него, что треснул лед и рассыпался на тысячи осколков. И солнце освободилось, и весна пришла, и зиме пришлось уйти. Поэтому сейчас, когда вы пойдете через лабиринт, там все можно трогать, даже нужно. Там будут разные инструменты, обязательно нужно шуметь ими. Возможно, вы увидите те самые льдинки, на которые раскололся замерзший солнечный луч. И когда вы дойдете до центра и посадите свое намерение или желание, то там тоже нужно пошуметь. Для смелых нужно встать и прокричать что-то в воздух. А для тех, кто не хочет кричать, можно будет взять колокольчик или поющую чашу и тоже позвенеть. И сегодня мы тоже хотим предложить вам позвать весну, чтобы она наконец-то пришла, и покричать, и пошуметь, и заполнить воздух весенней музыкой и своим голосом.